Добрый вечер, уважаемые соратники. Микрофоны пока закрываем. Сегодня у нас 30 декабря 2021 года. Мы собрались сегодня на торжественный вечер. Мы сейчас друг друга будем поздравлять наших граждан СССР, осознанных, неосознанных, все мы граждане СССР. По наследству получаем гражданство от своих родителей. Прекрасно организовали. Организаторам огромная благодарность. Особое внимание хочется уделять по организации новогоднего праздничного мероприятия. Организаторам этого мероприятия по Нижнекамску объявляем благодарность от Верховного Совета, от Президиума Верховного Совета ТССР, от Совета Министров. Благодарность объявляем Сане Фаруховне Нуриевой. Она у нас культурный работник. Очень заранее готовилась, организовали четко. Помогал Ринат Рафикович из Елабуги-Шкиняев. Праздник удался на славу, все было прекрасно. Юмористические сцены, песни, пляски, всякие игры на высшем уровне было организовано. Я думаю, в Набережных Челнах то же самое было с Мензелинскими. Они тоже маху, наверное, не дали. Там тоже много артистов. Уважаемые соратники, каждый уходящий год оставляет за собой реализованные проекты. Это создание исполкомов, новое сотрудничество и приятные моменты. Знакомимся все новыми людьми из других городов. Так пусть же этот Новый год перед нами откроются новые возможности. Дай Бог нам покорять новые вершины. Пусть каждый наш шаг, каждое движение ведет нас только к лучшему. Пусть трудности обходят нас стороной, а удача помогает во всех начинаниях. Это для исполкомов, которые будут вновь открываться. Мы знаем, на подходе у нас Бугульма, уже там в Арском районе думают, Бавлинском, Сармановском созревают. Новый год – это не просто начало нового календаря, это новые надежды, успехи, победы. Мы с уверенностью смотрим в завтрашний день. И для оптимизма у нас есть все основания. Ясные и конкретные планы социально-экономического развития и реальные возможности их воплощения в жизнь. Мы регулярно проводили мероприятия, обучающие школу кооперации. Манур Мирсаитович, уважаемый наш министр сельского хозяйства, как опытный кооператор, организовал эту школу. Очень нам нравится. Мы там получаем знания, впитываем и потом несем это людям. Вот у нас из Бугульмы приезжали товарищи, которые хотят открывать исполком. Вот все то, что мы это впитываем в этих школах, общениях между собой, да, в активах, собраниях, президиуме, в школе исполкома РСФСР, все это впитываем и применяем в дальнейшем это при выстраивании общения с другими людьми. Пусть в новом году нашими постоянными спутниками будут удача, отличное настроение. Пусть радость от сбывшихся надежд, желаний никогда не покидает. В 2021 году, уважаемые друзья, мы достигли многого. Пусть в доме будет достаток, а в семье мир и любовь. Желаем всем вам крепкого здоровья, счастья,
и благополучия. Предновогодние дни как-то по-особенному верится в чудо, в то, что наш мир должен стать лучше, добрее, что счастье и успех непременно придут в каждый дом и в каждую семью. Я уверена, что в наших силах подарить своим близким, родным самое дорогое – это душевное тепло, понимание и любовь, конечно. Любовь безусловная, любовь ко всему, живому, неживому. Уважаемые соратники, искренне от себя поздравляю вас с наступающим Новым годом. Желаю вам крепкого здоровья, благополучия в ваших семьях. Я закончила свое поздравление. Разрешите, Фариза Васильевна? Пожалуйста, Виктор Александрович. Добрый вечер, уважаемые коллеги. Разрешите мне от имени личного состава МВД Татарской ССР поздравить весь коллектив и администрацию, и депутатский корпус, и вообще всех граждан СССР нашей республики с наступающим новым 2022 годом. Конечно же, в первую очередь хочу сказать, чтобы те планы и задачи, которые стоят у нас на будущее, чтобы они в 2022 году более активно, более целенаправленно и более, как говорится, проявили себя в наших и работе, и в наших делах, чтобы мы это дело более активно занимались, и это дело продлялось побыстрее, и восстановилось наше правовое социалистическое государство СССР. Нам нужно обязательно вернуть в этом году наш статус нашей и Родины, и нашего Союза Советских Социалистических Республик. И, конечно же, в данном случае хочу выразить слова благодарности. Мы вчера, 28 числа, тоже активом МВД Татарской ССР и исполком Набережно-Челнинский, и исполком Мензелинский, мы праздновали в Набережных Челнах наш, как говорится, новогодний огонек. И хочу выразить слова благодарности нашим активистам, которые принимали активное участие в программе и сценарии этого новогоднего праздника. Это в первую очередь Деду Морозу, который был у нас старший прапорщик Туйкин Илья Андреевич, и Снегурочки, которая была у нас Любовь Тимофеевна Жданова, и Илье Николаевичу Бахарю, который был у нас руководил нашим музыкальным сопровождением, баяном и так далее, и сценаристом этого праздника. И, конечно же, Бахаревой Надежды Николаевны и Разгуловой Надежды Александровны, которые также принимали участие в сценарии и проведении этих торжественных мероприятий. А также нашего художественного, как говорится, участника танцевальной программы завдата Валеева Хузахметовича, который также принимал участие вместе со своими партнерами по бальным танцам и показывали нам свои соответствующие номера и показывали, как нам быстрее и активно в этом случае и станцевать, и провести определенную работу и в дальнейшем на этой веселой и доброжелательной волне, как праздничные настроения, также чтобы и мы все на службу и на работу ходили как на праздник и притворяли в жизнь те задачи и цели, которые стоят перед нами. А задачи очень глобальные, действительно очень большие задачи. И я желаю всем нам и всему нашему коллективу Татарской ССР, гражданам СССР, в этом случае, конечно же, нужно побыстрее вовлекать нам, побыстрее граждан СССР, чтобы они принимали также активное участие в нашем формировании и в исполкомах, и в структуре штатов МВД Татарской ССР пополняли, чтобы народ видел наши результаты. И от этого зависит, конечно же, и быстрейшее восстановление тех целей и задач, которые стоят перед нами, нашим правительством во главе с Мариной Владимировной Пугачевой и Ольгой Павловной Райхерт. И, конечно, правительством Татарской ССР во главе
с Сергеем Анатольевичем Григорьевым и Фаризой Васильевной Мустафиной. Я думаю, что все будет нормально, и этот год, он не случайный, он действительно должен быть для нас окончательным. И только от души и от, как говорится, от всего коллектива я желаю всем добра, счастья, любви, понимания и уважения, чтобы и в семьях был и любовь, и порядок, и благоденствие, и благополучие. От этого зависит и, конечно же, и от тыла дома тоже и успехи в нашей работе. Поэтому всем большое спасибо нашим активистам и всех поздравляю еще раз с новым наступающим Новым годом и желаю добра, счастья и благоденствия. Спасибо. Добрый вечер, дорогие соратники. Пользуясь своим присутствием, я бы хотела поздравить всех здесь присутствующих с наступающим Новым годом. Нет, я бы не хотела поздравить всех присутствующих, я бы хотела поздравить весь наш большой коллектив с наступающим Новым годом. Полжизни мы проводим на работе, и коллектив теперь почти родня. Мы делим и печали, и заботы, решая вместе все в течение дня. И день за днем недели пролетают. И вот мы на пороге в Новый год. Соратники, коллеги, от души вас поздравляю, желаю только радостных хлопот. Чтоб год, что наступает, был к вам щедрым, в работе лад, а в доме чтоб уют. Удача, чтоб была попутным ветром, доходы постоянно пусть растут. Простого человеческого счастья, без горести, печали и забот, любовь накроет пусть лавиной страсти, и чудеса свершатся в Новый год. Как уже Файруза Васильевна сказала, так много за этот год произошло. И вот, наверное, на самом деле вот эта пандемия объединила нас столько людей. И вот есть и положительная сторона этой пандемии, и есть отрицательная сторона. Но я за этот последний год приобрела очень много друзей, очень много знаний, информации, получила самообразование, ту специальность, с которой я сейчас работаю. Я даже не предполагала, что в таком возрасте я могу переквалифицироваться. И это, ребята, так здорово, так классно. И в преддверии Нового года мне хочется всех поздравить с этим Новым годом, с наступающим Новым годом, пожелать уверенности, спокойствия, стабильности. Очень хочется пожелать всем крепкого здоровья, стрессоустойчивости в такое сложное время, большого оптимизма, трудолюбия, большого стремления к успеху, к общему успеху и благополучию. Еще прям хочется от сердца сказать: будьте человечны по отношению друг к другу и каждый день отправляйте посыл любви ко всему человечеству и нашей Матушке Земле. Пусть везде и всюду сопровождает вас ваш ангел-хранитель. Вот этот посыл любви, это сейчас очень важно для нас, для всей Земли, для всего человечества. Он нас объединяет, он находит смысл нашего существования, нашего дальнейшего существования. Я думаю, что это очень важно сейчас. Это как раз и Файруза Васильевна сказала. И ко всему человечеству, и к растениям, и к животным. Это обращение очень важное. И в заключение я хочу сказать: пусть будут здоровы ваши близкие, родные люди, а вам счастья, позитива, добра и успеха в наступающем Новом году, в году тигра. Спасибо за внимание. Я вас всех очень люблю. Пожалуйста, Рамиля Газовна. Я вот в такой замечательный день хочу прочитать вот только что написанные свои стихи, посвященные моим родителям. Отец мой, Забиров Гаят Садриддинович, прошел до Берлина.
Мама работала на военном заводе в Казани во время войны. И вот я хочу, чтобы мы в этот замечательный день вспомнили о своих родителях, которые нам действительно за нас воевали, за нашу лучшую жизнь. Вот. И могу начать? Начинайте. Еще один нелегкий год прошел, оставив нам надежды лучик. Пусть в январе нам будет хорошо, а в феврале пусть будет еще лучше. Мы долго шли к победным рубежам. Осталось нам еще совсем маленько. Отец мой до Берлина дошагал. Надеялся, что будет жить получше. Вернулся он, протопав полземли, в шинельке, весь от запахов пахучих. Отмылся в баньке с мамой. Не молчи, ведь цел пришел, мой милый, мой везучий. Обласканный весь маминой рукой, навзрыд заплакал папа мой, везучий, в кавычках. Война прошла, там ужас был такой, не ведать бы вам, бабам. Все, не мучай. И вышел папа, за сердце держась, на сеновал, чтоб как-то отдышаться. И отпустило сердце. И опять тут вышла мама, чтобы приласкаться. Под Новый год, под звуки тишины, сидели папа с мамой, приобнявшись. Как хорошо, нет грохота войны. Вот жить бы так и жизнью наслаждаться. Желаю всем мирного неба, чистого, без гула военных самолетов и орудий неба. Желаю здоровья и процветания всем добросовестным трудящимся страны и всего мира. Я закончила. Спасибо. Спасибо за внимание. Уважаемые коллеги, кто хочет еще поздравить? И я хочу. Я тоже Пожалуйста, хочу. Сания Фаруховна. Сания Фаруховна, пожалуйста. Добрый вечер, дорогие соратники, уважаемые коллеги. Прошу прощения, если кто-то что-то не так где-то. Так, хочу поздравить от имени отдела культуры города Нижнекамска с наступающим Новым годом. Этот год был очень сложным, но мы стойко выдержали все удары, не падали духом и не поддались всеобщей панике и депрессии. Желаю нам всем двигаться в заданном направлении, не сворачивая никуда. И еще хочу поздравить за 28 число балтасинцам. Издалека приехали они аж 250 километров из других городов, с Елабуги, особенно Ишкиняеву Ринату Рафиковичу. Он очень мне помог, это моя правая рука. Без него бы я не смогла это мероприятие проводить. Он даже привез все эти светомузыки, всякие разные свои ноутбуки. Я очень-очень благодарна. И еще хочу поблагодарить всех наших соратников. Очень большое спасибо нашему Ризаддинову Ильдару Медхатовичу. Этот спонсорство, этот участвовал. Особенно большое спасибо нашему председателю исполкома Марселю Ферзановичу. Еще раз хочу поздравить всех. В новом году было всем шикарно. Встречать еще раз, много раз этот Новый год. Хочу пожелать здоровья тем, кто вам дорог. Желаю всем успех. Благодарю. Спасибо. Вот смотрите, праздник удался. Мы сами организовали этот праздник, да, мы сами там участвовали, веселились. Вот, знаете, я не соглашусь с теми людьми, которые говорят, ой, сейчас неинтересно, и Новый год неинтересно, что-то все неинтересно. Это люди увяли, и они не хотят как бы радоваться. А мы это праздник сами себе сделали. А кто будет нас радовать, если мы сами себе не организуем эти праздники? Мы смешили людей, скетчи готовили. Вот Сания Фаруховна организовала общую эту
программу, и мы сами участвовали. Мы артистов не вызывали. Мы сами плясали, пели, радовались, юморные сцены смешные, вот это все, смеялись, радовались, сами себе праздник сделали. Так что от нас, от самих зависит, насколько будет интересно, весело. Даже в ситуации сложном, где все грустные, мы нашли способ себе веселить. Сами себе праздник организовали. Следующий, кто берет слово? Я беру слово. Владимир Владимирович, пожалуйста. Я хочу поздравить весь коллектив СССР с наступившим Новым годом. Особенно пожелать Сане Фаруховне творческих успехов, а самое главное – примирения всем нам. И встретить Новый год без ссор и обид. Я доклад свой закончил. Всем благ. Спасибо, Владимир Владимирович. Очень кстати, да, у нас не должно быть таких моментов неприятных, да, но на Новый год наступаем с правой ноги, без никаких обид. Все простили, забыли, с нового листа, с чистого начинаем работать. Идем к Новому году навстречу. Обид нет никаких. Мы все любим друг друга, дружно работаем. Если какие-то притирки, у нас это рабочие моменты. Как без этого? Если есть работа, активность, там бывает и несогласие, все нормально. Спасибо. Следующий, кто берет слово? Можно Давайте, слово? Елизавета Васильевна, я скажу. Можно? Ну ладно. Ну, пожалуйста, пожалуйста. Любовь Михайловна Мензелинск. Я быстро, я недолго. Добрый вечер, дорогие соратники, друзья. Разрешите поздравить вас от имени Мензелинского райисполкома, от имени Совбанка с наступающим Новым годом. Пусть этот Новый год принесет в каждый ваш дом здоровье, счастье, удачу. И пусть этот следующий год он принесет успехи в ваших делах, в вашей нелегкой работе. Удачи и успехов вам в следующем году. Спасибо. Благодарим, Любовь Михайловна, за теплые слова. Кто берет слово? Сергей Анатольевич? Можно, да? Да, пожалуйста. Здравствуйте, друзья, товарищи. Вот на пороге уже 2022 год. Что мы можем себе сейчас сказать вот за прошедший год, как мы все работали? У нас были очень трудные времена. Все мы эти времена и испытания мы твердо прошли. Кто-то не смог их пройти, кто-то по состоянию здоровья. Всех мы помним, не забываем. Были люди, которые нас, можно сказать, и предали, но несмотря на это, мы нашли путь сияния, который нас ведет вперед. Люди, которые нас окружают, они уже проверенные. Те исполкомы, которые работают со дня восстановления, до сих пор они крепко работают. Сейчас у нас на подходе новые исполкомы, с которыми нам предстоит работать. Вас хочу поздравить с наступающим годом, который нам, мы все будем надеяться, принесет новые какие-нибудь перемены. Мы в ожидании какого-то чудесного момента. Но и уходящий год, который у нас остался позади, уважаемые товарищи, мы должны анализировать на протяжении этого года, как мы работали. Какие были у нас перемены, где-то мы недоработали, где-то мы лучше отработали.
все это мы должны анализировать. У нас есть тот потенциал, который копится с каждым днем. Мы учимся, и в нашей голове, мозгу всегда идет сияние для других. Мы передаем информацию, которую ждут от нас люди, которые не смогли еще пока проснуться, а которые уже проснулись, не могут себя пока еще найти. Всех я вас благодарю за работу по исполкому, которую вы ведете. Ваша вся работа, она очень неоценима. Она очень важна. Сами понимаете, как сейчас меняется мир. Идет модернизация, идет восстановление нашей республики и во всем мире, по Советскому Союзу, идет восстановление государства. Мир меняется. Вместе с тем и меняемся мы тоже. Мы идем к модернизации. Но, несмотря на это, мы должны готовить наше общество, которое еще не готово. Тот труд, который вы делаете, он не забудется никогда. Это история. Историю будут всегда помнить. Помнят и будут его читать и рассказывать в школах, вузах, что были такие люди, не побоялись, встали на защиту своей Родины. Всех я благодарю сердечно. Смотря на уходящий год, у меня такой анализ. Мы очень хорошо поработали. За это время мы очень подружились. И наше общество, оно так окрепло за это время, который, можно сказать, не сломает уже никто. Нас ведет Бог. Сейчас сияние, оно идет очень сильно. Вибрация, можно сказать, зашкаливает. Мы сейчас живем в бурное, динамичное, противоречивое время, но мы можем и должны сделать ее, чтобы советская Россия успешно развивалась, чтобы все наши жизни менялась только к лучшему. От усилий и вклада каждого из нас зависит ее настоящее и будущее. Будущее наших детей, за что мы с вами сейчас боремся. Чтобы за нами остался то светлая часть, которая будет трудиться и созидать после нас. Уважаемые товарищи, я готовился, конечно, чуть по-другому, но я вам хочу сказать, то, что вы работали за это время очень слаженно и хорошо. Пусть в ваших семьях поселится добро, счастье. Делитесь душевным теплом, друзьями.
с детьми, с женами, с матерями, с отцами. Не забывайте их. Если не можете с ними связаться, напишите хоть несколько строк. Хоть они, если далеко, они увидят и будут счастливы, что мы не забываем наших родных. Пусть Новый год принесет вам только счастье и созидание. Пусть оковы, те, которые нас мучают, распадутся. За нами правда, и эта правда ведет нас вперед. Заканчивая я свое поздравление, всем я желаю только добра, счастья и мирного неба. С наступающим Новым годом, друзья! Спасибо. Благодарим, Сергей Анатольевич. Перед вами выступал председатель Президиума Верховного Совета ТАССР Сергей Анатольевич Григорьев. Следующее слово кто берет? Файруза Васильевна, можно я скажу? Да, Вячеслав Ильич, пожалуйста. Ну, во-первых, хочу поблагодарить организаторов торжественного... Погромче можно? Что-то вы вдалеке. Поблагодарить хотел организаторов торжества, которое было устроено в Нижнекамске. Все было на высшем уровне, очень все понравилось. И как бы в преддверии Нового года хочу поздравить своих коллег, то бишь тот коллектив, который я приобрел. И как бы хочу быть с ним воедино, работать дальше. Как бы в этом году сделано многое, но не стоит расслабляться, поэтому нам надо двигаться вперед. Поздравляю всех с Новым годом, желаю счастья, здоровья, счастливой встречи Нового года и как бы и здоровья в семье. Как бы все зависит от семьи, все идет из семьи, все горести, все радости, как бы все переживается в семье, поэтому пускай семья помогает нашим коллегам, нашим дорогим товарищам, соратникам. Спасибо. Благодарим, Вячеслав Ильич, за теплые слова. Уважаемые соратники, кто еще хочет поздравить? Можно мне? Пожалуйста, Людмила Ивановна. Я с Новым годом всех поздравляю. Желаю жить хорошо, не тужить. И одно лишь я всем пожелаю. Поскорее в СССР подойти. Всем здоровья, счастья и всего самого наилучшего в этой жизни. Все у меня. Уважаемые соратники, вы услышали председателя исполнительного комитета города Набережные Челны Людмила Ивановну Землянову. Дальше кто берет слово, кто готов выступить с поздравлением? Пожалуйста, ждем. Файруза Хастимовна, можно мне? Пожалуйста. Уходящий год, конечно, у нас был разные события произошли. Были отрицательные, были положительные. Положительных, конечно, мне кажется, больше. У нас начали просыпаться люди, граждане, организовывать исполкомы. И пожелание в наступающем году хочу такое. Так, пусть год наступающий принесет нам много счастья, удачи, улыбок, тепла и света. Пусть он будет полон ярких красок, приятных впечатлений, радостных событий. Желаю всем в новом году быть здоровыми, красивыми, любимыми и успешными. Я надеюсь на скорейшее свершение в жизни нашей цели
по восстановлению Советского Союза. Благодарю за внимание. Благодарим, Гульсина Мухаммадхановна, начальник паспортного стола города Нижнекамска, ТССР. Спасибо. Кто берет слово, уважаемые соратники? Сегодня мы соратники здесь, должностей особо нету. Мы все хотим справедливость, равноправие восстанавливать. У нас одно желание. Мы хотим спокойно жить. Кто хочет сказать волшебные слова? Уважаемые соратники, город Казань. Кто готов поздравить город Казань? Здравствуйте, уважаемые соратники, коллеги. Я также хочу от имени исполнительного комитета Совета народных депутатов города Казани, Татарская ССР, поздравить вас с наступающим Новым годом. И не только, ну, весь Татарстан, короче говоря. Говорят, Новый год – это время чудес. Но мы уверены, что чудеса мы создаем сами, своими руками. И любое волшебство может стать реальностью, если поставить правильную цель и двигаться только вперед, несмотря на все трудности. А самое главное, желаем всем нам быть стойкими, уверенными в себе, целеустремленными и позитивными. И тогда в новом году нас будет ждать много настоящих чудес. Хочу также выразить в своем исполкоме благодарность нашим активистам. Мы тоже 29-го поздравляли друг друга, устроили чаепитие. Вот на этом я и закончу. Извините за мой голос, я немножко приболела. Благодарим, Айсулу Сагитовна. Спасибо. Выздоравливайте, выздоравливайте, спасибо. Выступал председатель исполнительного комитета города Казани, ТССР. Итак, уважаемые товарищи, есть еще желающие выступить? Есть. Можно, Фариза Васильевна, мне выступить? Сказать Ага, пару Ринат слов? Рафикович, да, пожалуйста. Ага, добрый вечер, уважаемые соратники, друзья, товарищи. Сегодня у нас большой знаменитый праздник. Все вы знаете, что 100 лет назад, ровно 100 лет назад появился наш родной СССР, образовалась наша большая страна. В общем, я всех поздравляю с этим событием. Также поздравляю всех с наступающим Новым годом. А в будущем году всем вам, дорогие товарищи, друзья, соратники, пожелать крепкого здоровья, чтобы наши цели, которые поставлены перед нами, были решены, задачи выполнены. На следующий год у нас планы большие, поэтому я думаю, что настраиваться нужно хорошо, серьезно и плодотворно. Позвольте еще раз поздравить всех вас, пожелать всех благ жизненных, не отчаиваться, все у нас обязательно получится, и все у нас будет на следующий год хорошо, Лаберся. Когда я всегда говорю, что наше дело правое, и победа будет за нами. С Новым годом, друзья! Всех благ! Спасибо, Фариза Васильевна. Выступал перед вами Ринат Рафикович Ишкиняев, заместитель председателя Совета министров РСФСР. Уважаемые друзья, соратники, давайте, предоставляется вам возможность поздравить всех граждан, независимо, живут они в Татарстане, не живут, живут ли они в других странах. Наш канал слушают. Фариза Васильевна, разрешите вас перебить? У меня сегодня душа поет. Я тот день не смог спеть, мне времени не хватило. Эту песню я хочу сегодня спеть с вами. Если вы не против, уважаемые товарищи. Нет, ни в коем случае не против. Это Давайте. хорошая песня, пожелание. Я тогда хотел вам спеть, но не получилось. Давайте попробуем все вместе спеть. Очень хорошая песня, душевная.
Мгм. Вот с вашей песней и завершим нашу поздравительную программу. Давайте. Невозможно прожить без печали, но хочу я, друзья, пожелать, чтобы в радости вы забывали. Недавно пришлось горевать. Я хочу, чтобы песни звучали, чтоб вином наполнялся бокал, чтоб друг другу вы все пожелали, то, что я вам сейчас пожелал. Чтоб друг другу вы все пожелали, то, что я вам сейчас пожелал. Я желаю вам друга такого, чтоб тяжелый, нерадостный час произнес настоящее слово, что спасительным будет для вас. Я хочу, чтобы песни звучали, чтоб вином наполнялся бокал, чтоб друг другу вы все пожелали то, что я вам сейчас пожелал. Чтоб друг другу вы все пожелали то, что я вам сейчас пожелал. Делитесь радостью, друзья. Я хочу, чтобы звонкие счастливые всюду слышался смех детворы, чтобы девушки были красивые, чтобы юноши были мудры. Я хочу, чтобы песни звучали, чтоб вином наполнялся бокал, чтоб друг другу вы все пожелали то, что я вам сейчас пожелал. Чтоб друг другу вы все пожелали то, что я вам сейчас пожелал. Если девушка нынешним летом обижала тебя, не любя, пусть она пожалеет об этом, потому что полюбит тебя. Я хочу, чтобы песни звучали, чтоб вином наполнялся бокал, чтоб друг другу вы все пожелали то, что я вам сейчас пожелал. Чтоб друг другу вы все пожелали то, что я вам сейчас пожелал. Друзья, делитесь счастьем в новом году. Счастья вам всем, здоровья, успехов и в дальнейшей нашей борьбе новых сил. Всех я уважаю вас и люблю. С Новым годом!